Добрый день. Печь-камин Гармония, модель 807. Размеры у данной печи. Ширина 69 сантиметров, глубина 56, высота 79 сантиметров. Отличительная особенность у данной печи. Она выполнена из стали 4 мм, топка футирована плитами вермикулит толщиной 30 мм. По мощности данная модель способна обогреть помещение объемом порядка 130 кубических метров. Мощность составляет 17 кВт. В стандартную комплектацию этой модели входит система «Чистое стекло». Также отличительной особенностью является поступление в топочную камеру предварительно нагретого воздуха. Воздух попадает через поддув, распределяется в горизонтальной плоскости. Благодаря нагреву и системе каналов он проходит вертикальную плоскость и выходит уже в топочную камеру предварительно нагретым. Система «Чистое стекло» попадает в эти отверстия. Через каналы опускается холодный воздух сюда, попадает тем самым на стекло и не давая ему коптиться. Отличительной особенностью данной модели является система вторичного дожига. Воздух проходит через направляющую вдоль стенки кожуха, предварительно нагреваясь, попадает в камеру. И вторичный дожиг необходим для достижения максимального коэффициента полезного действия камина. Более эффективный нагрев помещения происходит за счет циркуляции воздуха внутри кожуха конвектора. Давайте проверим объем топочной камеры. Как вы видите, внушительный объем. И спокойно закрывается. На одной закладке дров данная печь-камин может работать до 10 часов. Интенсивность горения регулируется заслонкой. Благодаря большому ходу заслонки можно подобрать наиболее точный режим интенсивности горения. Диаметр дымохода у данной модели 200 мм. Данную модель можно изготовить в двух вариантах. Либо с большой дробницей, либо же на шестигранной подставке.